Друзья, доброе утро. На днях я приболела. Приболела в плане того, что у меня началось какое-то вот подкахыкивание, потом в кашель это начало переходить. И такое состояние, знаете, не очень хорошее здесь вот в области груди. Я, конечно, пью Новамин, пью сейчас в ударной дозировочке для восстановления. И еще я подключила, первый раз попробовала на себе вот этот горчичный гель. Вообще, для чего его применяют? Его как раз применяют от кашля. Я растерла им грудь. Да, и этот гель это то же самое, что горчичники, только вот в таком удобном формате геля. У него нет такого неприятного запаха, как у горчичника. Запах такой травянистый. И еще его можно использовать тем, у кого постоянно мерзнут ноги. То есть можно просто растереть свои ножки горчичным гелем и выходить на улицу. И ногам будет тепло и комфортно. Из-за чего я решила его взять именно для этого, потому что у меня постоянно мерзнут ноги. Особенно вечером дома, сейчас зимой. Этот гель хорошо прогревает. И на улицу, когда выходишь, прям приятно ножкам, также тепло. И дома, как в моем случае. В общем, вещь очень зачетная. У кого также мерзнут ноги, как и в моем случае, я прям вот рекомендую. И я растерла грудь, я растерла ступни себе. Мне хорошо начало прям прогревать. Самое главное, что не пекло, а прогревало. Потому что если вы используете какие-то аптечные гели, обезболивающие, типа там Вольтарен, например, они прямо вот пекут вам хорошо кожу. Все тело горит. А здесь вот этот горчичный гель, он не печет, он вот именно прогревает. И сегодня утром я проснулась, у меня ничего не болело, кашля нет, в области груди у меня тоже пошло облегчение, прям такое, все хорошо прогрелось. И если у вас вот кашель, это просто невероятное спасение, вот этот гель. Он вам точно поможет. Растирайте грудь, растирайте спину, ноги, укутывайтесь, и уже через некоторое время почувствуете облегчение. Гель этот, он не так дорого стоит, он 390 рублей стоит, но он на натуральных составах, растительных экстрактах. Тут 97% натуральных компонентов. Сейчас всю информацию об этом горчичном геле я оставлю ниже под этим видео. И вы посмотрите, почитаете состав, насколько он натуральный, насколько он классный. Не болейте, друзья, будьте всегда здоровы, а в помощь нам наша любимая продукция от Сибирского здоровья.